день хануки, как и полагается, нужно зажечь ханукию. И на сцену приглашается большой друг Миноры Дмитрий Левит для того, чтобы совершить обряд. you <laughs>

это великолепные заложенные традиции. Готовясь к сегодняшнему вечеру, я посетовала и сказала Али Борисне, ну как же так, почему до сих пор нет большого издания? Все то, что сделано, достойно серьезного исследования. Но я, конечно, не смогу сегодня сказать всего того, что восхищает меня, предположим, как человека, который знакомится и в определенной степени участвует в жизни Миноры. Позвольте начать сначала. Итак, 20 лет назад у истоков Минары стояли два идеолога – Фрида Клец и Юра Лукач. Но так получилось, что без сильной женской энергии, наверное, бы организация не существовала. И появилось семь женщин Почему, собственно говоря, так естественно носит культурный центр название Минора. Вы помните, Минора — это ведь семицветник. Итак, светильник, семицветник. Итак, семь женщин. Фрида Клец, Светлана Ростик, Лариса Витлин, Раиса Мышалова, Елена Савельева, Лидия Брусина и Лариса Коневская. Объединившись, аплодисменты. объединившись, они осознали, диаспора нуждается в объединении. Пришло время, когда можно говорить, когда можно действовать, когда можно изучать и можно нести культуру и помощь людям. Их первым делом стало удивительное, очень конкретное мероприятие. Женщины собрали деньги и отправили в Киев Исаака зиновича Кодеса, чтобы купить фургон. Моцы. Вот, собственно, распределение этой мацы, которая, конечно, была связана с очень трогательными и сложными жизненными ситуациями, потому что разгрузили ее в однокомнатной квартире на первом этаже. Можете себе представить, что ощущали жители этого дома, видя вот толпы людей, нуждающиеся в этом. Но это было только начало. Начало очень сложное. Потому что тогда еще не было Хэссета. Это означает, что организация несла прежде всего благотворительные функции. Это была помощь, помощь и еще раз помощь. А вот что стало потом? Об этом мы будем не только говорить сегодня, но у нас есть возможность посмотреть фильм. Итак, почти 8 минут. Значит, сколько будет длиться фильм? 7 минут 40 секунд. Мы смотрим с вами фильм об истории Минары.